Привет! Сегодня у нас речь пойдет с вами про фен. Да нет, все в порядке. Забудьте вы про свой Dyson, он нам сегодня не понадобится. Ведь многие знают фен как средство для сушки волос. Но что если я вам скажу, что фен — это вообще-то ветер? Ведь произошло это слово от немецкого термина, обозначающего сухой, теплый и, по сути, порывистый ветер, который дует с гор в долины. Это слово так или иначе уже более 100 лет используется в различных языках. Не забудь поставить лайк и подписаться на нас, ведь у нас здесь интересная подготовка к ЕГЭ.